you <music> Бібліотека імені Олександра Копиленка для дітей зустріла своїх маленьких читачів справжньою казкою, яку подарувала тісна співпраця бібліотечної системи Подільського району та Міжнародного благодійного фонду Інше життя з письменницею, актрисою Галиною Коланчук. Фонд Інше життя в своєму напрямку доброчинних дій має цікаві проекти. Так, міжнародний літературний конкурс без границ», в якому перемогу отримала Каланчук Алина Іванівна. Її казки для дорослих та дітей стали кращими. На читачів бібліотеки для дітей чекала презентація книги Сказки чотирьох фей для зрослих і дітей, яка вийшла друком серії Бібліотека добра міжнародного благодійного фонду Інше життя. Работа с детьми это удивительно. Я всю жизнь работаю с детьми. Вот. Я проработала 7 лет в доме клоунов художественным руководителем и писала для детей сценарии, с чего, собственно, начались мои сказки. То есть я в жизни реализовала сценарии как сказки просто для детей. И мы их воплощали, вот как здесь примерно индейцев да? сделали. Ну где-то так. А потом, когда я уже оттуда ушла из дома клоунов, то Просто появилось время для того, чтобы наконец-то написать то, о чем я мечтаю. И вот это все рождается, родилось вот в этой удивительной сказке с моими героями. Девочка Леночка маленькая. Мне вот хотелось, чтобы сказка не была какой-то нравоучительной, да? как бывают такие сказки, а сказка, где ребенок сам идет по жизни, и вот что происходит, он просто ныряет туда, в окружающую его беду, или в радость, искренне, с открытыми глазами, и дарит, помогает людям, совершает какие-то поступки, сама развивается в течение всей сказки, любит, дружит и остается верна своим принципам до конца. И в конце, конечно это за это ее феи и благодарят. И жизнь ее благодарит за вот эту ее открытость, доброту и любовь. В принципе, все мои сценарии и работа с детьми на это настроены. Чтобы мир детства был именно сказочным. Многие родители сейчас, мне очень жаль, и я столкнулась с такими эпизодами в жизни, они лишают ребенка детства. Они их заставляют учиться, работать уже с 5-4 лет, и в школы разные их отдают. Но ну, может быть, это хорошо для определенных детей, но в целом у каждого ребенка в доме должен быть свой уголок. Уголок, где он играет, где он бросает игрушки, где он ну, как бы создает свой порядок не тот, который хотят родители, да? чтобы чисто все, ну, понятно, отследить. Но в целом ребенок должен развиваться и расти вот в окружении своих вот этих интересных предметов, окружающих его, которые он любит. Они любят там родители или какие-то посторонние люди, друзья, советующие ему что-то. Он сам, сам должен. Этот мир свой сказочный. Где любят все тебя, где все сбываются мечты, где все в объятиях. Незабутня зустріч з феєю Джесикою, яка розповідає казки, занурила маленького читача в дивовишний світ, подарувавши емоції добра та свята. Акторський талант пані Галини вміння відчувати дитячий світ, їх емоції та бажання в реальному житті відчути казку створили атмосферу справжнього дива. За словами феї Джесики. Казка це наш прекрасний світ. Нам лише треба бути уважними, вірити, знати. І тоді ми здивуємось, що диво завжди поруч з нами.